Блискавка влучила і спалила двоповерховий дім на Київщині. Найчастіше потерпають будинки, які не обладнані так званим блискавковідводом. Зараз проводимо дослідження нашого проєкту та реалізації заземлення. Щоб виконати його якісно, треба його не тільки спроєктувати, змонтувати, а ще й перевірити, чи правильно воно все працює. По різні грунти різні типи матеріалів можна застосувати, і все воно працює в різних умовах. Тому ми проводимо дослідження, взяли прилад. Приїхав наш проєктувальник Олександр, і зараз проводить дослідження, чи все правильно було спроєктовано, змонтовано, і зараз. где знаем результат. Какие цифры мы хотим попасть, чтобы это вольты, это вольты а пока что это самое. Это мы проверили напряжение, что нет напряжения. Да. Следующий этап, это уже переключаем на 2000 Ом и нажимаем измерение, тест. 10, да? 10, да. Уже хорошо. Учитывая еще полосу, которая будет закопана, для наиболее точных показаний предел должен быть бли наиболее близок к измеряемой величине. Измеряемая величина у нас 10, значит ближе всего к ней 20 Ом на предел. Мы на него переключились, чтобы еще раз проверить. А у нас на данном этапе полоса не закопана. Мы ее закопаем позже, когда будем делать опуски с дома, с молниеприемников. Отключим к заземляющему контуру и все закопаем. А Зараз міряємо другий контур нашого заземлення. Перший показав проєктні результати, скажімо так. І зараз досліджуємо другий контур нашого заземлення. Ось знов ми а, встановили в землю ці трокопроводящі ручки, чи гачки, підключили до них клеми. Треба, щоб ґрунт ще був вологий. У нас якраз на тому тижні був дощ два дні тому. А можна було додатково пролити води, але у нас ґрунт ще вологий. Зараз робимо дослідження. Так, підключено до другого контуру заземлення. Ось він. Скажімо так, до другого конця тут дуже контур. О, саме з собою сидіть, мені смакріс. Да. Это просто другая точка, где мы включаем, включаем. Ну, Точнее, показания, что если вдруг что-то там. Mm -hmm. Стандартную процедуру проверяем, нет напряжения, mm -hmm. чтобы не было. О. Откуда 11 вольт? Забыл, сегодня это холд был. Uh -huh. И держание. Ну, поскольку у нас, скорее всего, будет... Напряжение в этом самом мы не на 2000 сразу не переключаем, сразу ставим на 20 угу. вот, и жмем тест. 10.8 Здесь это самое. То есть у нас где-то скажем так средняя величина получается между двумя показаниями, которые было в предыдущем месте и этом. Вот. То есть этот параметр, если мы стремимся сделать только заземление, должно быть меньше 30, А если да, заземление если и зазем... молния, повторно... приемники, да, то меньше 10. Меньше 10. То есть у нас если заземление повторное заземление мы поем проводника, так называемого, uh -huh. то у нас должно быть не более 30. Uh -huh. Если же заземление молнии защиты по типу А, называемый есть тип Б, когда контур вокруг дома всего, ага. но у нас не получается вокруг дома, поскольку короче, заасфальтировано, забетонировано, поэтому у нас тип А, то есть точечные заземлители. Ага. Но поскольку грунт у нас здесь песок, то есть, соответственно, он с высоким сопротивлением, то у нас эти точечные заземлители превратились в две полосы. Ага. Вот. Они, по идее, ну, предполагалось, изолированы друг от друга, но смысла в этом нет изоляции, раз они уже друг к другу дошли до, ага. по длине. И поэтому мы уже соединили, только улучшает угу. свойства заземлителя. Ну вот, мы, результат у нас очень хороший. Как раз вписывается в нормативы и в расчеты соответствует. В общем, когда мы закопаем, начнет работать полоса как заземлитель. Да, то есть у нас тут еще здесь 23 метра и там 24 метра погонных нашей полосы тоже заземляющей. Да, да когда мы засыпем обратную засыпку грунта, сделаем, показатели еще улучшатся. Сопротивление еще упадет. В принципе, результат достигнут. Все, можно сворачиваться. Супер. когда уже будет дальше. Угу. Когда сделаем опуски по фасаду с молниеприемников. Замовляйте проектування, будівництва та ремонт под ключ вашого котеджу.